потрясающих знакомства. Во-первых, с новым руководителем по разработке и исследованию продукции Trading Point, нашего партнера по производству, а также совершенно потрясающей новинкой, действительно самой яркой новинкой этой весны, это инновационным продуктом Glasskin. И я с большим удовольствием прямо сейчас передаю слово Джоанне Жак, чтобы она представилась и начала вебинар. И остаюсь с вами в качестве переводчика. Joanna, je vous en prie. Bonjour, merci Elena. Pour me présenter, j'ai rejoint... Est-ce que c'est bon, la visio? Добрый день, скажите, пожалуйста, вы меня хорошо слышите все? Вы хорошо слышите Джоанну? Ok. Oui, tout est bien. Tout est bien, d'accord, merci. Donc pour me présenter, j'ai rejoint l'équipe recherche et développement de Trading Point récemment. Je suis diplômée d'une école d'ingénieurs française basée à Dijon qui s'appelle AgroSup en tant qu'ingénieur en formulation des aliments et en nutrition. Разрешите мне представиться. Меня зовут Джоанна Жак. Я совсем недавно присоединилась к команде разработки и исследования продукции в концерне Trading Point. Я закончила высшую техническую школу, расположенную в Дижоне. И по образованию я инженер-технолог пищевых и косметических продуктов. Cela fait quelques années maintenant que je travaille dans le secteur du bien-être, donc en nutrition et en cosmétique. И вот уже несколько лет я работаю в индустрии здоровья, красоты и биологически активных добавок. Donc, sans plus attendre, nous allons passer à la présentation du nutri-cosmétique innovant Glasskin, fabriqué en France et développé en France. Donc, Glasskin, l'éclat pur de la vraie beauté. Давайте тогда, не теряя времени, перейдем к нашей теме. Сегодня мы с вами знакомимся с совершенно инновационным продуктом. Это нутрикосметика, которая называется Glasskin. Она была разработана и произведена во Франции, и мы можем сказать, что Glasskin – это сияние вашей истинной красоты. Donc, nous cherchons tous à soigner notre apparence, tant pour notre bien-être personnel que pour ravir notre entourage. Il est donc important de véhiculer une belle image, donc aussi bien dans la sphère familiale que professionnelle. Каждый из нас стремится к тому, чтобы выглядеть как можно лучше, и это совершенно необходимо для нас и как в профессиональной нашей жизни, но также для того, чтобы радовать наше окружение, наших близких. Поэтому... А что, не слышно перевода? Пожалуйста, поставьте еще раз десяточки, если вы слышите перевод. Отлично, Филипп, спасибо. Итак, возвращаясь к нашей теме, мы все стремимся выглядеть как можно лучше. Donc, la peau protège le corps de l'extérieur, donc des agressions physiques, chimiques, etc. Il faut en prendre soin. Et pour y parvenir, la solution la plus efficace, c'est la nutri-cosmétique. Nous vous proposons un produit innovant qui va contribuer à réduire le vieillissement lié à l'âge. Мы все прекрасно знаем, что наша кожа – это первый и такой естественный барьер, который защищает нас от любого негативного воздействия окружающей среды. Поэтому мы стремимся ухаживать за нашей кожей максимально эффективно. И для того, чтобы этот уход сделать еще более эффективным, еще более качественным, мы предлагаем вам эффективное решение –
это инновационная нутрикосметика, которая поможет сохранить здоровье и молодость нашей кожи. Donc, il arrive que les facteurs environnementaux, les agressions extérieures, soient néfastes et accélèrent le vieillissement de notre peau. Иногда так случается, и все чаще и чаще, что окружающая среда наносит непоправимый ущерб нашей коже, ускоряет ее старение. Des conséquences sont par exemple l'apparition de rides, le ternissement du teint ou encore une diminution de l'éclat de la peau. Цвет кожи тускнеет. Мы чувствуем, что наша кожа как-то подводит нас. Dans certaines régions du monde, dans certaines régions géographiques, il y a des conditions climatiques, il y a la nutrition ou la génétique qui peuvent accélérer certaines imperfections et toucher l'éclat de la peau. А также в некоторых географических регионах из-за климата, из-за некачественного питания или из-за генетической предрасположенности эти несовершенства кожи проявляются гораздо чаще и быстрее. La solution, c'est un nutraceutique innovant, fait en France, pensé en France pour la beauté et la santé de la peau du visage. И решение, которое мы предлагаем, это нутрицептик, инновационный, разработанный и продуманный во Франции для красоты и здоровья вашей кожи. Donc les actions principales vont améliorer l'éclat de la peau, réduire les imperfections, avec un effet détox pour aider le corps à nettoyer les toxines. Итак, какие же основные действия этого продукта? Во-первых, Гласкин улучшает цвет лица, благоприятствует сиянию кожи, нивелирует несовершенства. Также мы можем назвать этот продукт детоксом, так как он ускоряет метаболизм и помогает организму избавиться от токсинов. Une autre action est de favoriser l'élasticité, la qualité et le teint de la peau en fournissant une hydratation intense, des couches profondes de la peau et des couches supérieures. А также Гласкин способствует повышению упругости, эластичности кожи, так как обеспечивает интенсивное увлажнение, и прежде всего это касается глубоких слоев кожи, до которых обычные косметические средства не достигают. Et il y a un avantage important qui est l'efficacité clinique d'une combinaison d'actifs antioxydants qui a été réalisé dans un centre d'études de recherche sur la peau en France au centre hospitalier régional et universitaire de Besançon. Основное преимущество, большое преимущество этого продукта заключается в том, что были проведены клинические исследования, касающиеся эффективности сочетания антиоксидантных компонентов, которые содержатся в Гласкин. Эти клинические исследования были проведены в Центре изучения и исследования кожи при Департаменте дерматологии. Это клинический центр регионального университета, город Безансон, Франция. Donc, la dose journalière conseillée pour le produit est seulement une ampoule par jour. Donc, la cure minimale qui est recommandée est de 20 jours, ce qui correspond à un étui. Ежедневная доза этого вещества, этого препарата всего лишь 1 ампула в день. Минимальный курс рекомендованный – это 20 дней, то есть это как раз 1 коробочка, 1 упаковка.
Je vais maintenant vous montrer comment préparer votre boisson. Donc, Давайте сейчас я вам покажу, как готовится напиток. Да, видите? il suffit de casser la première pointe. Donc, comme ceci. Достаточно отломить кончик с одного края. Et ensuite, de se mettre... Je vais baisser la caméra. Так, сейчас я опущу немножко камеру, чтобы вам было видно. Значит, вы этот отломанным кончиком опускаете в стакан. De casser la deuxième pointe. Отламываете второй кончик, и содержимое легко вытекает в стаканчик. Voilà. Ensuite, il vous suffit d'ajouter de l'eau. И дальше вам достаточно добавить воды по вкусу. À votre convenience. Сколько вы захотите. Et donc ensuite, déguster. И можно дегустировать, можно пробовать. Donc c'est une boisson à un goût très agréable qui est préparée en quelques instants. Действительно, напиток очень вкусный и готовится буквально в течение нескольких секунд. Nous recommandons de réaliser une cure de 2 mois, idéalement pour préserver la beauté au naturel. Le minimum étant 20 jours et vraiment l'optimal c'est 2 mois, 8 semaines. Для того, чтобы достичь хорошего эффекта, мы рекомендуем пропить как минимум 2 курса подряд, то есть это минимум 20 дней, а оптимально это 8 недель. Glasskin est une solution efficace pour atteindre la beauté de la peau et du visage par l'intérieur grâce au soutien de l'ensemble de votre corps. Glasskin – это действительно эффективное решение для того, чтобы достичь, чтобы кожа на вашем лице выглядела прекрасно и шла эта красота изнутри, потому что действительно этот продукт поддерживает все тело, он создан для всего тела. Donc Glasskin révèle votre beauté au naturel en améliorant le métabolisme de votre corps dans son ensemble. Glasskin пробуждает вашу естественную красоту, прежде всего улучшая метаболизм вашего организма. Il va travailler aussi sur la mélanine, donc le pigment responsable des taches sur le visage. Также он будет регулировать производство меланина, то есть это тот пигмент, который отвечает за появление пигментных пятен на коже. Il est composé d'ingrédients phares pour une beauté au naturel. Действительно, в его состав входят все необходимые, самые ключевые ингредиенты, которые обеспечивают естественную красоту. Il va aussi contribuer à l'éclat de la peau par la réduction des rougeurs, la réduction des irrégularités de la peau et des cernes. Glasskin возвращает вашей коже сияние и красоту, уменьшает покраснение, какие-то неровности, круги под глазами. Il va aussi favoriser l'élasticité de la peau. Также обеспечивает эластичность вашей кожи. Avec un effet détox et un effet sur l'hydratation de toutes les couches de la peau. Обладая, во-первых, эффектом детокса, а также эффектом гидратации, то есть увлажнения всех слоев кожи. Donc, l'efficacité clinique qui a été prouvée a été faite sur un panel de 35 femmes hôtes internes durant 8 semaines. Итак, были проведены клинические испытания, в которых приняли участие 35 женщин в течение нескольких недель, 8 недель. Donc, on va voir maintenant l'efficacité clinique de l'étude sur la peau. Donc, ça a été fait sur 35 femmes âgées de 40 à 70 ans durant 8 semaines.
Давайте посмотрим, каких же результатов достигли эти женщины. Как я уже сказала, это было 35 женщин в возрасте от 40 до 70 дней в течение 8 недель. Et ça a démontré que Glasskin contribuait à la pureté et à l'éclat de la peau. И что же на чистоту и сияние кожи? Donc la méthodologie qui a été utilisée était un questionnaire d'auto-évaluation des participants pour l'éclat de la peau. Какую методологию использовали при проведении испытаний? Во-первых, это вопросник по самооценке, да, то есть женщины самостоятельно оценивают. Ensuite, une évaluation selon un test spécial sous contrôle dermatologique pour la couleur, l'éclat et la luminosité. Также была сделана профессиональная оценка по специальному тесту под контролем дерматолога, где оценивался цвет, сияние, свежесть кожи, ее прозрачность. Et enfin, il y a une mesure physique qui a été faite à l'aide d'un cutomètre. Также кожа была оценена физически с помощью специального прибора, который называется кутометр, то есть это прибор для оценки кожи. Et donc, voici les résultats. И вот представляю вам результаты. Et donc, nous pouvons voir qu'il y a une réduction des taches pigmentaires. Мы можем с вами здесь прекрасно видеть, что пигментные пятна исчезли, стали более светлыми. Il y a aussi une amélioration du teint et de la luminosité de la peau. Также отмечают улучшение цвета лица, сияние кожи. Il y a une réduction des cernes et des rougeurs. Исчезновение кругов, то есть их количество, они стали бледнее, они ушли, пятен на лице. Et enfin, il y a une amélioration de l'élasticité et de la fermeté de la peau. И, конечно же, мы отмечаем повышение эластичности и упругости кожи. En conclusion, 82% des femmes sont satisfaites du résultat après 8 semaines d'utilisation. И как результат мы можем сказать, то есть клинические испытания показали, что 82% женщин удовлетворены результатами после 8 недель использования. 70% des participantes déclarent que leur teint est devenu nettement plus unifié. 70% участниц отметили, что цвет их лица стал более ровным. Et 68% des participants déclarent que leur peau est nettement plus ferme et plus élastique. И 68% участниц отметили, что кожа стала более эластичная, более упругая. Cela fait que 2 femmes sur 3 ont conclu avoir l'air mieux à l'issue des 8 semaines d'études cliniques. И 2 из 3 участниц, то есть отметили, что они стали выглядеть намного лучше, чем до проведения испытаний. Nous allons voir maintenant les ingrédients actifs et innovants que contient Glasskin. Давайте с вами посмотрим, что же входит в состав, что же такого инновационного и активного входит в состав Glasskin. Donc, il contient de l'acide hyaluronique qui est naturellement présent dans notre organisme et qui assure la fermeté de la peau et la fraîcheur du teint. Прежде всего, это гиалуроновая кислота. Это вещество, которое естественным образом содержится в нашем организме, которое обеспечивает упругость и свежесть нашей кожи. C'est un puissant agent hydratant puisqu'il est reconnu pour sa capacité à fixer jusqu'à 1000 fois son poids en eau.
Все знают, что это потрясающее средство для увлажнения, потому что гиалуроновая кислота отличается способностью задерживать в коже в 1000 раз больше влаги, чем ее собственный вес. Il y a aussi la superoxyde dismutase, qui est une enzyme naturellement produite par les organismes et qui a pour fonction de protéger les cellules des radicaux libres. Также в состав гласкин входит супероксид дисмутазы. Это энзим, который также естественным образом присутствует в нашем организме и защищает наши клетки от свободных радикалов. Cette enzyme est extraite du melon et a des propriétés antioxydantes, notamment sur le vieillissement. Этот энзим мы получаем из дыни, и, как я уже сказала, он отличается очень высокими антиоксидантными свойствами. Et enfin, il contient aussi des polyphénols naturels qui sont extraits des pépins de raisin et qui vont agir sur l'hyperpigmentation pour donner un teint homogène et lumineux. Который также воздействует на пигментацию и придает коже более такой гомогенный, ровный, сияющий цвет. Et qui est reconnu pour protéger les fibres de collagène et pour son effet anti-âge. Который также известен тем, что защищает коллагеновые волокна и дает очень сильный антивозрастной эффект. Bien sûr, il y a d'autres composants, dont l'hydrolat de rose, qui est reconnu pour donner de l'éclat à la peau. Конечно же, есть еще и другие составляющие, как, например, гидролат розы, который действительно придает коже сияние. La formule contient aussi un oligoélément qui est le sélénium, qui protège la peau contre les effets du stress et qui protège aussi des facteurs négatifs environnementaux pour la peau. Также формула содержит микроэлемент селен, который защищает кожу от стресса, а также от влияния негативного окружающей среды. Il y a aussi de la vitamine C et du zinc qui contribuent à la formation normale du collagène et qui assurent l'élasticité et la fermeté de la peau. Также в состав входят витамин С и цинк, которые способствуют хорошему образованию собственного коллагена и обеспечивают эластичность и упругость кожи. Il y a donc une synergie entre tous les composants. Et pour terminer, le sélénium, le zinc et la vitamine C, ensemble, contribuent à protéger les cellules contre le stress oxydatif, qui est l'un des facteurs principaux du vieillissement de la peau. Как вы видите, что все компоненты, которые входят в состав гласкин, действуют в синергии, и делая вывод, в заключение мы можем сказать, что селен, цинк и витамин С вместе способствуют защите клеток от оксидативного стресса, который, как мы знаем, является одним из основных факторов старения кожи. Glaskin va donc révéler votre beauté par l'intérieur et ses avantages sont nombreux. Гласкин пробуждает вашу красоту изнутри, и его преимущества действительно многочисленные. L'efficacité des actifs est cliniquement prouvée. Прежде всего, это то, что эффективность активных ингредиентов клинически доказана. Et les ingrédients phares sont naturels. Donc la superoxyde dismutase issue du melon français. И второе важное преимущество – это то, что его ключевые ингредиенты действительно натуральны. Прежде всего, это супероксид дисмутазы, который мы получаем из французской дыни. Et les polyphénols sont issus de pépins de raisin. А также полифенолы, которые мы получаем из виноградных косточек. Donc le Glaskin a de nombreux avantages et est une alternative aux cosmétiques qui n'interviennent que sur les couches superficielles de la peau.
Еще одно важное преимущество Glasskin – это действительно прекрасная альтернатива косметическим продуктам, которые влияют только на поверхностный слой кожи, не проникая глубоко внутрь. Le conditionnement est une ampoule en verre. C'est un matériau noble et qui permet une meilleure conservation du produit sans ajouter de conservateur. Glasskin упакован лучше сохраняться без добавления каких-либо консервантов. Une fabrication française qui est conforme aux normes internationales les plus rigoureuses. Ну и также то, что продукт произведен во Франции согласно всем очень строгим международным нормам. Voici les différents mécanismes d'action. Рассмотрим механизм действия. Donc on peut voir au niveau de l'épiderme qu'on peut agir sur la couche supérieure de la peau. Мы видим с вами, что Glasskin влияет непосредственно на верхний слой кожи, эпидермис. On peut voir sur le derme qu'on va agir sur la structure de la peau, sur les fibres de collagène. На уровне дермы мы видим, что Glasskin влияет на структуру кожи, а именно на коллагеновые волокна. Et donc, Glasskin permet d'agir vraiment sur la peau dans son entièreté grâce à votre beauté de l'intérieur. И действительно мы можем сказать, что Glasskin влияет на все слои кожи благодаря тому, что его влияние идет извне, изнутри. Ici, nous voyons la composition du produit. Здесь мы с вами видим состав продукта. Donc, pour une ampoule, on a un extrait de pépins de raisin qui est riche en polyphénol. Donc, c'est des propriétés antioxydantes. Итак, в каждой ампуле у нас содержится экстракт виноградной косточки, богатый полифенолами, да, это мощный антиоксидант. On a aussi un extrait de melon, donc qui est riche en superoxyde dismutase, l'enzyme qui est connu pour être aussi un super antioxydant. Экстракт сока дыни, в котором содержится супероксид дисмутаза, о котором мы тоже говорили, что он действительно мощный антиоксидант. Et on a des oligoéléments, le zinc, le sélénium, ainsi que la vitamine C, qui contribuent à la formation du collagène. И, как мы с вами уже говорили, есть олигоэлементы, такие как селен и цинк, которые вместе с витамином С благоприятствуют формированию своего коллагена. Et on a encore de l'hydrolat de rose, qui est reconnu pour donner de l'éclat à la peau. Также не забываем о гидролате розы, который известен тем, что придает коже потрясающее сияние. Et l'acide hyaluronique, qui est reconnu pour ses propriétés d'hydratation. А также гиалуроновая кислота, известная своей способностью удерживать влагу в коже. Pourquoi choisir une ampoule en verre? Parce que c'est un conditionnement premium. Почему мы выбрали стеклянную ампулу? Потому что это действительно премиальная упаковка. L'ampoule permet une meilleure stabilité du produit et ce conditionnement en ampoule est conforme aux exigences pharmaceutiques. Действительно, в стеклянной ампуле продукт намного лучше сохраняется, он стабилен, и такая упаковка, она абсолютно соответствует фармацевтическим требованиям. Le processus de stérilisation permet une conservation sans ajout de conservateur. Процесс стерилизации позволяет нам хранить продукт достаточно долго без всякого добавления консервантов. Et l'ampoule est simple d'utilisation, rapide à utiliser pour préparer votre boisson.
Ампула очень проста в использовании. Вы видели, как быстро мы с вами приготовили напиток. Et enfin, le verre est un emballage écologique et il est facilement recyclable, donc vous contribuez aussi à ne pas nuire à l'environnement. Ну и что тоже важно для нас и для вас, я думаю, что стекло – это экологичная упаковка, стекло легко перерабатывается, и таким образом мы с вами охраняем окружающую среду и не наносим ей ущерба. Maintenant que nous connaissons bien le produit, nous allons voir les différents avantages. А теперь, когда мы хорошо познакомились с продуктом, давайте посмотрим, какие у него есть еще преимущества. Donc l'analyse de l'environnement concurrentiel a montré qu'il n'existe pas de produit comparable au Glasskin. Et le Glasskin a un mécanisme d'action qui est unique car il agit sur les différents paramètres de votre peau. Как показал анализ конкурентного преимущества, конкурентного подобного продукта на рынке еще не существовало и не существует. И объясняется это тем, что Glasskin имеет действительно уникальный механизм воздействия, который воздействует на разные параметры кожи. И таким образом результат очевиден, результат очень скоро очевиден. Glasskin donc, agit à la fois sur la production de collagène, l'équilibre des pigments et l'amélioration du teint et de l'éclat de la peau. Glasskin одновременно действует на выработку коллагена, на уменьшение пигментных пятен, на улучшение цвета лица и сияния кожи. Donc Glasskin permet de réguler la production de la mélanine, le pigment qui est responsable de la pigmentation de la peau. Как мы уже сказали неоднократно, да, что очень важное и существенное действие Glasskin – это то, что он регулирует производство меланина, и таким образом он позволяет бороться с этими пигментными пятнами, солнечными или возрастными. L'avantage est que le Glasskin contient un complexe d'actifs qui a une efficacité cliniquement prouvée et qui va contribuer à diminuer l'aspect rouge et olive du teint. Также Glasskin содержит ключевые ингредиенты, действия которых клинически доказано, да, и которые убирают вот это, может, женщинам будет более понятно, несколько такой бывает цвет лица бывает зеленоватый и у кого-то, а у кого-то розоватый. Вот это все он сглаживает, и цвет становится однородным и очень живым. Il va aussi permettre de réduire les imperfections de la peau et réduire le relief des cernes. Также Glasskin прекрасно справляется с несовершенствами кожи, убирает вот эти вот темные круги, синяки под глазами. Et enfin, il va permettre d'améliorer la luminosité de la peau et l'élasticité de la peau. А также, как мы уже сказали, прекрасно влияет на ощущение эластичности кожи, а также придает свежий цвет вашему лицу. En plus de tout cela, le Glasskin a une forme galénique qui est innovante. Помимо всего прочего, у Glasskin инновационная форма выпуска. Il y a une qualité pharmaceutique, une stabilité, une sécurité du produit et une facilité d'utilisation. Которая обеспечивает этому продукту фармацевтическое качество, стабильность, безопасность, а также легкость в использовании. On peut voir que des produits concurrents ont un effet généralement réparateur. Le Glasskin a un effet d'action sur l'ensemble de votre métabolisme.
И если мы все-таки будем искать каких-то конкурентов, да, мы можем сказать, что да, существуют некоторые продукты на рынке, которые решают уже как бы, э, те проблемы на лице, которые уже есть, они восстанавливают кожу, в то время как глазкин влияет на метаболизм целого организма и тем самым пробуждает как раз вашу красоту изнутри. Face à des produits qui peuvent être bon marché dans la concurrence, Glasskin bénéficie d'une étude clinique. Если мы сравним глазкин с масс-маркетом, да, с продуктами для красоты, которые есть в масс-маркете, мы можем выделить очевидные конкурентные преимущества. Il se compose d'ingrédients phares reconnus pour leur beauté. Во-первых, это клинически испытанный продукт. Во-вторых, он содержит ключевые ингредиенты для вашей красоты. La forme galénique est aussi innovante en ampoule en verre. Форма выпуска в стеклянных ампулах. Et le produit est fabriqué en France selon des qualités très strictes. А также то, что продукт произведен во Франции, соответственно, всем строгим законодательным нормам. Enfin, Glasskin a un positionnement face aux produits haut de gamme où l'efficacité est cliniquement prouvée sur l'ensemble des actifs. Если мы сравним наш глазкин с продуктами аналогичными по цене или дороже, то, опять же, мы вряд ли найдем хотя бы один продукт, чей состав был клинически испытан, чьи составляющие прошли клинические испытания. Les ingrédients sont d'origine naturelle et cela permet un complexe efficace et unique. Также один из основных моментов – это то, что все составляющие, все ингредиенты натурального происхождения, что позволяет быть комплексу высокоэффективным и уникальным. Le Glasskin peut être aussi une alternative aux cosmétiques qui sont parfois douloureux. Также глазкин может выступить альтернативой разным инвазивным способам, да, ухода за лицом, которые могут причинять боль. Et l'ampoule est un packaging haut de gamme qui permet d'avoir aussi une qualité pharmaceutique. И также еще раз все-таки подчеркнем, что ампула – это действительно люксовая упаковка, это премиальная упаковка, обладающая фармацевтическим качеством. Voilà, pour le mot de la fin, c'est une citation de Victor Hugo qui dit « Aucune grâce intérieure n'est complète si la beauté intérieure ne la vivifie ». Ça veut dire que la beauté de l'âme est tout aussi importante que la beauté du corps. Ну и в конце я хотела бы закончить наш вебинар прекрасным высказыванием французского писателя Виктора Гюго, который сказал, что никакая внешняя прелесть не может быть полной, если она не оживлена внутренней красотой. И мы с вами знаем, что красота души всегда отражается на красоте вашего лица. Et cela correspond bien au slogan du Glasskin, l'éclat pur de la vraie beauté. И это потрясающе отражает слоган глазкина «Чистое сияние настоящей красоты». Merci beaucoup. Большое вам спасибо. Всем хорошего дня и удачи.